Это секатор мой любимый, с храповым механизмом. Скидки на ручной электроинструмент, ссылка в описании под видео. Я только ими работаю. У жены там свои есть, а это, так сказать, лично мой. Чем он хорош был? Вот им можно перекусить и 2-сантиметровую в диаметре, и 25-миллиметровую ветку. Но случилось то, что случилось. Да, он уже у меня очень давно. Ну, что сделать? Сломался. Вот смотрите, пружинка вот такая. Вот здесь оно видно, что оно просто лопнуло. И все. То есть просто заменить пружину нужно. Но пружины у меня таковой нету. Есть вот и диаметр такой, и длина, но она очень слабая. Очень слабая. Это жесткая. Очень такая. Видите, какая вот. Если эту сдавить можно без вопросов. Ну, попробовать с этих пружин что-то намотать. Сейчас я это попробую, как оно получится. И заменить ее, в принципе, она может и отсюда просто вставляться. Но я попробую все это дело разобрать. Посмотрю, что там к чему. Потому что так, по логике, пружина туда вот как-то можно вставить. Ну, можно вот эту расклепать и вставить пружину. Сейчас приступлю просто к намотке пружины. Вот этот диаметр померяю, что у меня получится. Посмотрим. Ну, хочу их отремонтировать. Если не получится, буду покупать новые, такие же, точно такие же. Но они очень большие, но за 5 рублей. Классные просто, это я шучу так, ну. Все, будем сейчас пробовать наматывать пружину. Так, мотаю, вам там видно будет. Так, мотаю, распрямил и поехали. Шаг витка, как получится пока. Вот так вот. Ну, вот так она вот будет работать. Сейчас я это все буду распрямлять пассатижами, выравнивать. Вот так вот. И дальше работать. Проверим, что же с этого получится. Вот она так легко, вот она слабая будет. Ну, посмотрим. Вот так вот. Намотаю побольше, потом можно будет обрезать. Так, ну в таком плане. Сейчас я еще... Ага, вот у меня старая пружинка. О, еще нужно все эти витки как раз и намотать. Все, буду наматывать. Ну вот, получилась такая пружина. Диаметр 7,5. Диаметр 7,5. Ну, 7,2, что-то типа такое. Потому что ну, у меня пружина, видите, какая неправильная, да? Так поставить. Витки. Ну, не в ту сторону получается витки. Да, не в ту сторону крутил. Ну, какая есть, попробуем. Как она сюда будет входить. Попробую для начала так вставить ее, а там как оно нужна отверточка. Так, с нахрапа получится, нет? О, ну. Ну, работает пока. Ну, к чему я это все? Что пружину я пока сделал самостоятельно, да? Но я такую пружину на рынке поищу обязательно. Вот у меня есть образец, есть длина, я замеры сделаю. Работает. Ну, сейчас я принесу, чем попробовать. Так. Ну, такие секаторы и наподобие таких можно будет приобрести. Садовые хорошие секаторы. По ссылочке. Ссылочка будет под видео. Заходите, смотрите, выбирайте. Нравится, приобретайте, не нравится, не приобретайте. Это дело каждого личное. Ну, а я вот сейчас, пока после ремонта, попробую. Вот я взял
это слива свежая. Вот как она, ну. Отлично, отлично. А ну сейчас. Ха-ха, супер. То есть ремонта подлежащие. Это мне уже нравится. Видите, храповой механизм. Я просто раз и все, и оно все режет. Почему они мне и нравятся? Что они режут вот такие даже. Сколько здесь диаметр? Если так взять 19, так взять 18,5. То есть достаточно огромный диаметр, до 20. Видите, но можно и больше. И самое главное то, что их можно самому подчинить вот таким примитивным способом.